Приветик, ребята. Вот, я встала, сейчас у нас 11 часов утра, я встала 8:30, где-то так. Вот. У меня, знаете, как началось утром? Началось. Я встала, решила посмотреть видео по телефону. Поставила телефон на кровать, и оно как-то упало там, она дырка упала туда, и мы целое утро очень долго снимали телефон. Вот. Но мы сняли, конечно, там чехол немножко треснул, сейчас покажу. Вот этот вот чехол треснул, я его поменяла. Вот здесь, смотрите. Ой, тут пыль. Там пыль. В общем, вот смотрите, вот с этой стороны, вот тут. Боже мой, какая... Вот. Вот здесь треснул. В общем, вот. Смотрите, что у меня есть. Правда, крышка там где-то валяется, но ничего. Это вот так, как в рот. Пшикают, чтобы чистить рот, чтобы был хороший запах. У меня был с кока-колой, вот это у моей сестры, клубничный. Просто там с кока-колой это вся была химия. Тут тоже вся была химия. Мы все выкинули, и сейчас тут вода. Но вкус клубничный пока что есть. В этой баночке остался. Вот. Так что очень люблю так пшикать и... Ой, на стену. Очень люблю так пшикать и всегда... Точнее, целое утро я занимаюсь только этим. Пшикаю, потом наливаю снова. И тоже пшикаю, потом заново. И когда... И у нас идет дождь. Ужасный дождь. Только что начался. Уже большой дождь идет. Вот. Давно у нас не было дождей. Посмотрите на наш дождь, он ужасный. Сначала был маленький дождь, просто идет, пошел дождь, но теперь огромный дождь, огромнейший. Весь пол там уже в дожде. Там у нас такси-сервис, если скажу, вот это такси-сервис, вот эта будка, такси стоят. Вот. Как эти люди там идут. В общем, ужасная погода, все. Погода вообще. По-моему, ночью тоже пошел дождь. По-моему. Я как поняла. В общем, ну, ребят, я люблю такую дождливую погоду, потому что вот раньше мне нравится. Раньше мне нравится. Ну, вообще все погоды люблю, и солнечную, и дождливую. Раньше любила, когда было солнце, не любила дождь. Но теперь как-то люблю и солнце, да, и дождь люблю больше. Дождик, да. Ну, ребята, такая погода не может испортить мое настроение, потому что очень скоро будет мой любимый праздник Хэллоуин. Очень люблю Хэллоуин. Вот я с лета уже думаю, что буду делать, макияж там и одежду. Я все придумала и очень-очень жду этого праздника. Ну, ребятушки, сейчас, знаете, мы решили, что будем делать, какой макияж будет у сестры на Хэллоуин. Вот. Теперь я буду ей делать, и... Снова эта банка. И мы пытаемся создать макияж, и у меня уже второй раз не получается, она пошла мыться, и будем пробовать третий раз. Сначала мы сделали брови, стерли, точнее, ну там крем намазали, чтобы не было видно, и на лбу нарисовали брови, вот так, как бы грустные брови, да. И получилось вообще ужасно, потому что брови немножко были видны. В общем, она пошла помылась. Потом пришла, брови, вот эти, собственно, брови нарисовали как грустные, но тоже не получилось, получились какие-то очень толстые брови. В общем, пошла мыться, и я решила, что мы не будем трогать брови, будем только делать
В общем, знаете, прическу я уже сделала, прическу. Если я сейчас поставлю фото, да, где она в такой прическе. Ну вот, ребята, и у нее оказывается как будто крепидол, то есть такой, ну, кукла страшная, да. Вот. Можете угадать, чем я занимаюсь? Я режу хлеб. Для сухариков. Это мой самый любимый нож. Я люблю этот нож, очень-очень люблю. Вот. Пшикалка ставит, даже пшикалка только с крышкой закрыла. Ладно, я пошла. Ребята, мы сейчас кушаем нутеллу с хлебом и смотрим Губка Боб по телевизору. Конечно же, у нас сейчас 10:30, но ничего. Кстати, я очень люблю нутеллу. Если вы тоже любите, то пишите в комментариях или ставьте пальчики вверх. Что случилось? Губку Боб смотрим. Кстати, если хотите, чтобы я показала свой макияж на Хэллоуин, то обязательно поставьте пальчики вверх к этому видео. Вот. Я уже думаю снять такое видео. Я обязательно в Инстаграм поставлю фото, которое я делала до Хэллоуина. Сделаю, точнее. И я решила снять весь мой день, хэллоуинский день, так скажем, как я буду проводить с утра до вечера, как и влог. Простой, но это, ну, как будет влог, но не простой влог, а хэллоуинский влог. Так что буду снимать, как мы идем, буду снимать даже, как мы будем собирать конфеты. Буду снимать, как я собираюсь, что я делаю. Я пойду в парикмахерскую в этот день и посвящу свои волосы. Но это будет сюрприз. Раньше я хотела под мальчишку, но сейчас хочу не каре, покороче, но не так, да. Ну, в общем, это будет сюрприз. Я уверена, что никто из вас не угадает. Пишите в комментариях, как вы думаете, какую прическу я сделаю. А в этот день мы уже посмотрим, кто был прав, а кто нет. Так что вот. Вот. Ладно. Я пошла кушать. Ты, пожалуйста, здесь. Давай здесь.